наш режиссер с Кипра, Ольга Константину. Здравствуйте, Олечка, мы рады вас видеть. Ой, здравствуйте. Не только в той радиорубке. Слушаем вас, Олечка. Я смотрю, вы тоже с литературой подготовились, да? Я всегда за кадром, поэтому... Женщина выйдет позвонить, подожди. Очень срочный звонок. Продолжай. Сегодня я решила... Да высоко микрофон мне поставили. Высоко? Ну, давай я поправлю. Алферовой нормально был, Веденеевой нормально. Киприоты, они вообще капризные очень. Так случилось, что с Володей мы работаем уже 7 лет. Я нахожусь за кулисами, и мы вместе создаем поэтические истории. Да, сколько роликов, видео прекрасных Оля сделала, это все ее рук дело. Вот то, что вы видите ролики, это вы, вот Ольга Константина. Но хочу напомнить тебе не то, что я просто человек, который живет уже на Кипре. Да, я сколько раз бывал уже на Кипре у вас. Уже скоро по-гречески буду говорить. Ты связан по национальности с гречанкой, поэтому греческий язык тоже должен понимать. Да, но я постараюсь, я не знаю. Ты хочешь на греческом меня? Хочу сказать, что нас много лет поддерживает очень хороший фонд, и они переводят русскую литературу на греческий язык. Фонд «Созидающий мир», да, имеется в виду, перевел и в том числе и эту книгу, да, на греческий язык. Они делают очень качественную работу, и я, как по профессии филолог, я преподаватель греческого языка, я понимаю, насколько это сложно, и насколько это серьезная работа, и это очень красиво. Я рада, что наша русская поэзия теперь идет в прочтении и на... А можно показать, чтобы все видели на экран, например, книгу? Есть такая у вас? Да, Вот. да. Чудеса просто происходят сегодня какие-то, да? И в руках, и на экране. Вот для тебя сейчас будет проверка. Я уже догадываюсь, кто сейчас будет звучать. И зрители, я думаю, понимают, да? Да, но какой стих ты должен будешь угадать? Ага, хорошо. Я стихи не читаю, но Так. я постараюсь это сделать на греческом языке, а ты лови там вот моменты и... Я должен угадать, какое стихотворение, судя по всему, Марины Цветаевой, да, прозвучит сейчас? Да. Στους στίχους μου που έγραψα τους νωρίς, όταν δεν γνώριζα πλήτρια από σήμων, που σαν ψυχίλισμα συμπριβανίου ορμής και σαν μυρμηλικών σπινθήρων ξεχυλίσαν, που σαν μικροί διαβόλοι έπεσαν στα Άγια των Αγίων, εκεί που ζει το όνειρο το θυμιαστό, στους στίχους μου για νιάτα και για θάνατο, στους στίχους που δεν διαβάστηκα. Παρατημένη εδώ εκεί στην σκόνη των ραφιών, όπου κανείς δεν τους έπαιρνε και δεν τους παίρνει, στους στίχους μου σαν το πολύτιμο τσι παλιό θα έρθει ο καιρός της. Браво! Почему? Скакай. Да нет, подожди, сначала захотел понять, что ваш нежный рот сплошное целование. Вспоминаем, мы сегодня это уже звучало, по мелодике стиха. Солнце одно шагает по всем городам Цветаева. Я тоже сегодня читал. Но по мелодике этого стихотворения я понял, что речь идет о другом совсем, не знаю, прав ли я. Моим стихам, написанным так рано, что не знала я, что я поэт, сорвавшимся как брызги из фонтана, как искры из ракет, ворвавшимся как маленькие черти в святилище, где сон и фамиам, моим стихам о юности и смерти, нечитанным стихам, разбросанным в пыли по магазинам, где их никто не брал и не берет, моим стихам, как драгоценным винам, настанет свой черед. Настал черед стиха Марины Цветаевой, их переводят на разные языки, в том числе на греческий. Спасибо, кстати, огромное действительно фонду «Созидающий мир», который делает вот эту замечательную подвижническую абсолютно работу, переводя стихи великих поэтов. Спасибо Вячеславу Заренкову и огромное количество своих книг Вячеслав представит сегодня у нас там на выставке внизу. По QR-коду вы сможете ознакомиться с огромным количеством литературы, которую мы сегодня представим от фонда «Созидающий мир». Спасибо тебе. Я угадал, действительно, это моим стихам. Да, и всем стихам настанет свой черед в твоем прочтении. Спасибо. Ольга Константинова.